в принципе, все отлично. Как бы хорошо отдохнул и с новыми силами готов работать. И уже хочется тренироваться, хочется играть. Молодые футболисты раньше, когда отпустим, они больше вытрачали силы, чем набирались. А как уже с дружиной, детьми простейше? Да, не знаю, в принципе, отпуск особо не, не отличается. Всегда стараюсь уделять время семье по возможности. Это Поиграть где, с друзьями в футбол, встретиться со всеми, как бы всем уделить внимание, съездить к бабушкам. В принципе, ничего не меняется. даже что при исполнении сезон Динамо на первом месте в всех турнирах их было, задаешься его по Ну, конечно. Я, я признаюсь, если честно, не хотелось даже уходить в отпуск, потому что. Там, да, если взять... Правило, не уходил, если не да, я и не хотел. Я и не уходил, вернее. А, потому что если взять предыдущие сезоны, да, то как бы хотелось быстрее отпуск, потому что где-то что-то не получалось, было много критики. и Хотелось от этого всего отдохнуть, уехать, куда-нибудь задуматься, все переосмыслить. А эти полгода, как бы было все хорошо. Практически все игры выигрывались. И повода для разочарования не было. Поэтому даже не хотелось уходить. Хотелось играть. И, ну, как-то как вот так. Ну, известно, что на последнюю часть отпуска целую такую программу вы прописывали. Что надо сделать, как, что. Э, удалось выполнить? Или все-таки... Ну, я, я врать не стану. Там было много вот пробежек э, и корп. Коры. как бы такая работа пробежки более скучная и ну, мне это не нравится, потому что все равно на сборах будем это делать, я предпочитаю больше как бы с мячом где-нибудь там в мини футбол поиграть в принципе то же самый объем работы, только, только с мячом. Но, то, что сейчас будет такое количество контрольных матчей на первом же сборе, это плюс, наверное, все-таки в сравнении с прежними. Ну, мне всегда нравилось, я думаю, всем нравится играть. И в Австрии на летнем сборе мы тоже было достаточно много игр. И через игры, я думаю, всегда приятнее набирать форму, чем через обычные бега я думаю, Станиславович молодой тренер, он это понимает и, и специально это делает так.